Ребята, всем привет! Всем доброе утро! Новый день начинается! Доброе утро всем! Вот так блокируют машины двумя рядами. Как ты так не выйдешь, пока нет. Всем привет, я на работе. У меня задание сделать компактов. 80 штук таких мам. Это такие из кевлара делаются. И еще есть вайры, которые делаются из железа. такого крута. Компакты делаются из... Мамбы делаются из кевлара. такая нитка. Кевлар называется. А компакты делают из вот такой вот нитки. вайеры здесь у меня еще лежат нарезанные тоже разные размеры. Вот. И приступаем мой станочек. Тут у нас настройки забиваются, количество оборотов, размеры выставляются. И дальше покажу, как крутится. ребята, я уже иду с работы. Сегодня даже не было возможности вам ничего показать на работе, потому что очень тяжелый день был сегодня. С утра было огромное количество поставщиков. Просто поставщик один за другим приезжали. Я не успевала даже, ну, как бы успевала принимать товар, но этот товар нужно было принять, этот товар нужно было расставить. Только закончила с одним поставщиком, приехал второй поставщик после него третий, четвертый, пятый. И в итоге получается, что целое утро я принимала товар. Также на этой неделе у нас четыре события, из них три свадьбы в районе 300-350 человек и одно событие до 100 человек. Ой, я начала собирать морозилку, но проблема в том, что за летний период было сделано очень много продукции замороженной. И наша морозилка, она просто вся завалена продукцией. И для того, чтобы мне подготовить продукцию на одну свадьбу, нужно было просто и засеряться, как какая-то обезьяна, залазить на ящики. Поэтому сегодня у меня все ноги в синяках. Я отбила себе палец. Ой, короче, денек тяжеловатый. Ну ладно. Кроме того, еще надо было подготовить материалы и некоторую еду завтра забирают в ящик в Малову, потому что у нас там тоже есть одна филия, которой мы, когда не хватает возможности рук, мы помогаем закрывать свадьбы. Вот так вот. Сейчас бегу домой. Быстренько, может, успею что-то перекусить. И сегодня у меня запись на реснички. Буду делать ресничку, так что реснички, так что запомните, как они выглядят сейчас. Я вам покажу, какой будет результат потом. На часах два часа дня. Мой рабочий день закончился, мы сегодня отбук. И что? Я еду пробовать уже какой-нибудь третий раз в этот переводчик попасть, перевести документы. Посмотрим, как сегодня испанцы. Вышли на работу или нет. Пойду трубу сир документы. Си. А, марина, да. Си, си, Habló con Caterina, mi compañera. ¿Y cuánto tarda más o menos? ¿Dos semanas o son... Sí, es que el ucraniano es vale. súper tardío y súper sí, sí, sí. caro. No entiendo por qué. Vale. Y Marina... Lo único que voy a necesitar es que por favor me escribas en latín eh, los nombres en latín del, del documento. Es decir, eh, es que no entiendo ucraniano, pero todos los nombres. Sí. En latino, como viene en el pasaporte. En vez de que esté escrito en ucraniano, en latín. ¿Este o todo? Todo. Porque el traductor me lo, me lo va a pedir. Como el documento, ¿sí? Por ejemplo. Exacto, sí. así. ¿Puedo o, enviar un, sí, por WhatsApp? ¿Qué número? Era... Yo enviar dos documentos: Una para Anastasia y una para Lyudmila. Vale. Por WhatsApp vale perfecto no hay problema perfecto. ¿Eso con papel sí sí con papel padre sí sí papel. sí muy bien te voy a dar... qué número puedo llamar y preguntar si terminado terminado no eh, Por ese número ese número, este número vale. puede llamar si quiere muchísimas y gracias nada ti ¿sí? eh, comenzamos la traducción cuando esté yo te envío un WhatsApp o te llamo vale muchas gracias buen día ya he dado documentos, hicieron se he copia Оплатил я перевод, находится это вот с той стороны. Это недалеко возле Плаза Дарма, автовокзал Севилья. Сказали, вроде около двух недель будет переводиться, потому что с Украиной очень плохая связь. Ну, то есть долго там подтверждения ждут. Да, кстати, немножко о парковке здесь в Испании. Я сейчас подъехал, запарковался такой про проулочки. И тут такая разметка у нас есть. Зеленый цвет говорит о том, что это парковка для резидентов, для жильцов, которые здесь зарегистрированы. Можно здесь парковать автомобиль, но нужно платить. Там автомат есть где-то там за стоянку. И не больше двух или трех часов нужно уточнять. Каждая стоянка, она может быть по-разному. Вот так. А вообще становиться можно. А, кстати, сейчас еще такой период. В некоторых тоже все индивидуально, стоянках в таких парковках. С 2 до 5, по-моему, у них бесплатно. То есть нужно уточнять на знаках, на аппаратах для оплаты пишут, нужно оплачивать с 2 до 5 или нет, потому что этот период считается съезда и многие места здесь бесплатные. Вот тут тоже бывают пробки, вообще неожиданно очень. Вот так вот выглядят мои ноги. Все в синяках после сегодняшних приключений в морозилке. Ну что, ребята, я успела немножко быстренько перекусить и уже выбежала на реснички, делать реснички. Да, хотела рассказать, что у меня мои ресницы, вот эти, что вы видите сейчас, уже держатся 6 недель. То есть мне делает девочка с новой технологией, наносит реснички не клеем, точнее клеем, но фиксирует ультрафиолетом. Поэтому они держатся значительно лучше. Ну вот уже прошло 6 недель, и мне уже хочется немножко погуще реснички, поэтому я записалась на коррекцию. Какая вот красивая. Mm -hmm. Смотрите, как выглядит салон. Всем советую. Супер. Ребята, я уже вышла. Бегу к своим любимкам время уже половина десятого. Дома все голодные. Особенно Лаки. Этот товарищ вечно хочет кушать. Так что сейчас приду. Приготовлю быстренько кушать. Посмотрю, что там Настюшка как справилась с домашним... даже не с домашним заданием. У нее было сегодня рисование, урок. Посмотрю, как она справилась с ним. Приготовлю быстро что-то покушать и будем ложиться спадки. Смотрите, кто идет меня встречать. Сим, куку, ку ку А девочка, где?